Дорогие мои, это знойный ветер 18 колорит. Вот всем рекомендую. Мой любимый платок. Я его обожаю. Ношу уже его не первую зиму. И кто бы что о нем ни говорил, что он там темный какой-то или мрачный, не верьте. Он так хорошо смотрится, он такой необыкновенный. И на голове здорово смотрится, и в намотке здорово очень смотрится. Замечательный платок, 1,35 на 1,35 м. Вот, сейчас покажу этикеточку его. Вот такая этикеточка. Жукова Елена, художник. Вот она такая вот бахрома здесь. Посмотрите, какие здесь оттенки, какие краски. Посмотрите. Мрачным он совершенно не смотрится. Я рекомендую, мои хорошие, вы просто влюбитесь в этот платок. Вот кому я его не показывала, все его покупали, и все были довольны и счастливы, что приобрели именно знойный ветер вот такой. Вот это уголок. Мой любимый платок. Смотрите, какая красота. Вот так он просто смотрится, но когда его надеваешь на себя, берешь в руки, наматываешь, ой, это вообще просто платок преображается. Рекомендую, мои хорошие. Смотрите, какая серединка еще у него. Вот такой вот красавчик, знойный ветер.